Там какой-то гитарист играет. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда. Я с таким лицом иду. Ой, все на меня смотрят. А я его тоже сниму. У нас я его. Лиза, мы проникли вовнутрь. Тут вот так. Сейчас, погоди, покажу тебе. Тут такая вода. Так, мы на экскурсии. Вот, Лиза, смотри, у них тут камень. Лиза, смотри, у них тут зона спа. Здесь также у нас прекрасная камера находится. То есть перед спа всегда 30 минут и прекрасная комната. А чтобы что? Чтобы разогреть. А, она прям греет? Да, это как сауна. Заходим. Это что? Это что? Камни? Это стоун-терапия, да, они нагреваются и выкладываются на спинку. Самое интересное, что мне здесь нравится. Солженка такая же была. Я вообще обожала тискать. Это как будто грудь. Только... Приятно, да, когда лицом ложишься, очень приятно.